Всем привет, с вами Стивпро, и сегодня покажу вам текстуру пак Джонс Матч для Майнкрафта Pocket Edition. После установки данного текстуру пака в нашем мире все блоки превращаются в высокое разрешение. То есть, как видите, меняется даже солнце, оно становится более пышным и красивым. Можно сразу обратить внимание, что меняется древесина и меняется вот такой некий гриб. Как видите, древесина внутри становится просто очень красивой. Изменяется также земля, ну и изменяется очень много чего. И наша текстура из 16 бит превращается в... Точнее, из 32 бит превращается в 64 бита. Ну, с удочкой здесь ничего такого нет, но все же удочка. Также нам изменили мобов. Например, жители стали какие-то нежителями. Они стали более такими похожими. Что вам надо? Эй, друзья. Ну ладно. Наверное, многие подумали, что это гравий. Ой, земля, но это гравий. Как видите, нам даже изменили водичку. Сейчас я покажу, что это гравий, потому что он сейчас осыпется, да. Если честно, этот гравий очень похож на... Что угадайте? А он похож очень сильно на землю. Как видите, изменили даже лиану вместе с листвой. Листва просто стала красивой, в том числе и лиана. Привет. Эй, чувак. Прикольно у тебя ручки. Ну, мы давайте отправимся к коровкам. Так, что они там делают? А у нас они там просто, походу, стоят. Так, тоже привет. Ух ты, нифига себе. Смотрите, какие глаза. Вот это да, это глаза Джокера, да? Похоже очень. Ух ты, глаза просто огроменные. Прикольно нарисовали коров. Но их турпак очень меня задевает, так как здесь очень четкие деревья. Например, такая очень четкая береза. Но если вы приближаетесь ближе, ее текстура ухудшается. Также очень четкая земля, как видите. Просто, не знаю, очень высокие текстуры. Как видите, такой четкий камень. Также очень красиво сделаны разные вещи. Например, вот так у вас будут выглядеть блоки в режиме креатива. То есть в вашем инвентаре, да, все довольно красиво пририсовано и все очень сделано. Но, к сожалению, здесь также не изменили зелья, да. Они остались такими же. Ну что ж, на этом все. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.